Основной идеей проекта Алхимия мотивации было выявить основные источники мотивации современных людей. Что еще мотивирует современных людей, кроме там, власти, денег и удовольствия? Вот. Такими альтернативными как бы, источниками еще являются стремление к знаниям, стремление к справедливости. И этот процесс поиска, исследования этих источников мотивации похож на то, чем занимались алхимики. То есть, ну, в данном случае результатом служит не не золото, которое пытались найти алхимики, а некое просветление. Я расскажу как бы основные идеи этого проекта. А они состоят э, в нашем желании с Ирой Яцек исследовать понятие что такое мотивация. Одним из э, важных как бы философов, который изучал это, это понятие, который ввел это вообще в принципе терминологию слова мотивация был Артур Шопенгауэр. Он развивал учение о воле и представлении. И в его понимании наша воля, она постоянно стремится к экспансии, к завоеванию новых каких-то горизонтов. Она ни перед чем не останавливается, а добытые результаты очень быстро воспринимаются уже как должное. Но ключевым моментом для того, чтобы понять, что такое мотивация, наверное, являются все-таки ситуации, экстремальные, то есть в, которых, в которых этой мотивации не хватает. У нас сейчас в принципе в стране тоже, можно сказать, экстремальная ситуация. Многие люди просто живут в, как бы, в таком состоянии волонтерства. И вот то, в чем они находят эту мотивацию жить, жить, продолжать творить, продолжать развиваться, в общем-то, это и есть как бы, такими центральными мотивами этого проекта. Ну, если говорить о конкретных работах, вот Например, работа, инсталляция Антона Логова напоминает такую Вавилонскую башню, в которой разные народы, разные сообщества пытаются воткнуть свой флаг и как бы завоевать свое место в этой пирамиде истории, скажем так. Но это как бы такая негативная коннотация этой инсталляции. Если ее ее можно иначе трактовать, то есть как некий последний оплот стран или сообществ, которые еще находят какие-то общие точки соприкосновения, хотя бы в отношении каких-то глобальных вещей, как там выживание человечества, ну и каких-то больших метанарративов. Одним из яблок раздора является, скажем так, материальная сфера, да? И вот проект Анастасии по-деревянской называется Blow Up. И он метафорически говорит о современном мире. С одной стороны, материальные ценности и стремление к ним, в принципе, достаточно естественная вещь. То есть, когда человек хочет, чтобы у него была там, крыша над головой, какие-то средства к существованию, то есть это определенный уровень. Но после какого-то предела наступает стремление к такому беспорядочному потреблению, и оно уже входит как бы, в разрез с тем, что есть люди, которые вообще умирают от голода. А есть люди, которые тратят там сотни тысяч долларов пустую на какие-нибудь шмотки, на одежду и так далее. Вот, вот этот контраст достаточно трагичен. Работы Алены Токовенко о том ну, в данном проекте я вижу как бы здесь метафору того, что есть некий зазор между желанием и мотивацией. Можно иметь желание бросить курить или похудеть, или достичь какой-то цели. Но реально двигаться к этой цели очень тяжело. И тут как раз вот есть этот зазор между простым желанием и способностью прийти к этому. Иногда это очень мучительный как -то, процесс, то есть, который заставляет развивать силу воли и чувствовать боль, преодолевать эту боль и готовность жертвовать какими-то своими желаниями ради своей цели. Астиан Рей как бы показывает вот это увлечение. Первое знакомство, скажем так, с мистикой. Обычно происходит достаточно наивное такое. Человек начинает верить различным конспирологическим теориям. И вот тут как раз первое знакомство с, с мистикой, с космогонией, скажем так. Как раз мистика является одним из таких вот источников для мотивации. И люди в этом, как бы в мистике, часто ищут какие-то секретные знания, которые как бы, ну, и людей, которые управляют как бы, обществом, где управляют семенами, и которые виновны в некой несправедливости, скажем так. И вот желание постигнуть эти мистические знания, оно еще сродни того, что человек пытается таким образом научиться манипулировать тоже какими-то социальными процессами вокруг себя и добыть какие-то для себя привилегии. Никиты Цоя это своего рода такой вот экспансия вещи в себе и воли и рационального как бы в обычную такую обыденную жизнь с точки зрения Шопенгауэра вещь в себе ее можно написать как всемирная воля и вот по сути эта всемирная воля руководит мирозданием и здесь мы видим какой-то такой вот выплеск этой воли которая сдерживалась очень долго материи Автор изучает как бы, вот, иррациональные материи, которые овладевают рациональным. И в этом смысле рациональное, то, что кажется фундаментальным, оно оказывается здесь как бы в такой позиции незащищенной и хрупкой. Работы Андрея Блудова ну, мне напоминают как бы, такой отстраненный, почти буддийский взгляд на индустриальную культуру, на людей, которые заняты в процессе развития корпораций развития общества. Но это как бы такой антропологический взгляд. То есть он не вовлеченный в этот процесс, а просто фиксирование определенных вот каких-то знаков, тенденций, которые там происходят. Видно, что люди заняты, мотивированы в каком-то процессе социальном. Работа Вадима Бандера, ребусы эпохи деградации. Ну, видны вот эти символы, скажем, современной поп-культуры, которые уже находятся в символических обменах, искусственных поощрениях и искусственном повышении чувства собственной значимости. И это все как бы ведет общество к разложению и деградации. Один из художников, участвующих в нашей экспозиции, это Владимир Манжес, участник группы «Интересный Коски». Группа уже сейчас перестала функционировать, и художники, основатели продолжают уже индивидуальное творчество. И можно сказать, что у этого автора наиболее чувствуется, он впитал как раз вот эти вот алхимические рисунки и переосмыслил в своем творчестве. И в данном случае эта работа как бы показывает вмешательство человека в природные процессы и некую, некое незнание его, что, что же будет как бы, в результате этих вмешательств. А вот центральный проект – это авторство группы художников аудиовизуальных. Он посвящен жертвам революции достоинства, и он актуализирует вообще проблематику мотивация людей, которые способны на героические поступки, которые готовы жертвовать своей жизнью даже. Эта мотивация очень часто оказывается за гранью вообще возможности ее осознать. Для большинства это оказывается как бы недосягаемо. Вообще понять и осознать, что можно ради других людей жертвовать своей жизнью. И здесь еще актуализирован вопрос о том, как вот люди военные, вернувшись с войны, когда попадают снова в общество, в котором нет войны. И тут возникает вопрос о том, как найти мотивацию жить дальше среди людей, которые, которые не знают тех экстремальных условий, в которых они побывали. И они, по сути, оказываются в ситуации, когда многие их просто не понимают. Им непонятен, многим просто непонятен их экзистенциальный и как бы, психологический опыт. И здесь еще возникает вопрос для таких людей, которые как бы, вот, прошли эти как бы, экстремальные условия, почему именно я выжил? То как бы, это тоже вот такой вопрос, на который очень трудно ответить. И этот проект не ставит себе задачу как бы, раскрыть полностью эту тему, но эта инсталляция актуализирует эту тему как бы в контексте мотивации. Это проект Гамлета Зинковского. Здесь основной метафорой его проекта является вот лестница. То есть это как символ эволюции общества. Но тут, наверное, скорее в виду ценностная эволюция, даже не столько материальная. И здесь присутствует такая фраза У нас война, буду краину. И это фраза, которую не только говорит Гамлет, это фраза, которую говорят и военные. Для того, чтобы у людей появилась некая... Понимание там, ценности своей культуры нужно было только, чтобы как бы, она была поставлена под угрозу. И, и в этом смысле вот, только сейчас как бы, происходит этот процесс э, реактуализации вообще ну, Украины как страны и тех как бы, культурных, каких-то исторических моментов, которые нужно было переосмыслить уже давно. Это работа Юрия Семвина. И как мы видим Здесь своего рода переосмысление автором известной работы Диего Веласкеса «Портрет Папы Иннокентия X». Эта работа уже была переосмыслена многими художниками, там, и модернистами, и постмодернистами. В этом проекте это является своего рода метафорой власти и искушения властью. А еще такого момента, что когда мы выбираем себе правителя, да, то мы не знаем, как бы, пройдет ли он испытание и искушение властью. Это Digital Art Степана Рябченко из серии «Вирусы». И эта работа называется «Чернобыль». И здесь мы видим такую вот уже полуразложившуюся какая-то материя, в которой все равно присутствует некая жизнь, некая воля не только власти, не только жизни. То есть даже в самых как вот низах и в самых там, там, разложившихся элементах все равно Жизнь. Это работа Андрея Цоя. И здесь мы видим тоже как бы очень напряженный эмоциональный момент. Это слезы. Но здесь чувствуется такая ирония, что это слезы как бы, как способ манипуляции. Потому что это мое субъективное мнение, интерпретация этой работы. Но учитывая название, связанное с фейками, то здесь э, речь о изображении неких страданий, которые нуждаются в срочной помощи, каких-нибудь там Скажем, как вот сейчас есть тенденция помогать грантами, фондами, людям, которые страдают или которые оказываются в меньшинстве. Но это уже превратилось в некую индустрию, в которой как бы, каждый пытается изобразить большие страдания и обратить на себя больше внимания. Но при этом есть те, кто действительно там, умирает с голода, или, там, ну, то есть вот этот вот момент, он все равно как бы, не отрефлексирован. И получается так, что помощь часто получают те, кто может изобразить эти страдания лучше, чем те, кто реально в них нуждается. В ее работах вот, она пытается как бы, делать очень странный иррациональный, можно сказать, жест. Это попытка с помощью цветных ручек имитировать принтер. В современном понимании это парадоксальный ход художника в то время, когда уже есть принтеры, как бы, вот, имитировать вот, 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 эту вот, технологию. Но в этом есть попытка исследовать вообще, э ручной труд и его место в современной жизни, скажем так.